Так, значит, вот первый розжиг. Вот. Тяга хорошая. Вот. Вот такой вот камин. Это камин фирмы Barbas. Так, вот эти вот регуляторы вот слева и справа вот такие бронзовые ручки. Это подача воздуха на стекло. Воздух попадает сюда, поднимается вверх с двух сторон и выходит вот через вот этот вот разрез, ну, по всей длине. Это обдув стекла. Вот если закрыть двери полностью, открываем вот эти вот тяги. Вот. И вот видно, как ага, еще плохо разгорелось, надо приоткрыть. Вот. Когда хорошо разгорится, будет видно, как она. Ну, первый розжиг, я его только почистил, только его смазал маслом. Вот. Он сейчас высохнет и будет как новенький. Вот такой вот камин. Это огромный камин, в него влазят дрова до 70 сантиметров длиной. Вот. Он очень большой, больше, чем вот эти вот. Ну, у меня второй раз за 5 лет я занимаюсь вот камином. Второй раз попался вот такой большой камин. Вот. Взял рулетку. Ага, до 65 сантиметров ширина. Здесь чугунные плиты. Сам камин сделан из 5-миллиметровой котловой стали. Плюс чугунные плиты, на дне шамотный камень. Вот такой вот люк, там ящик для золы. Вот, я его почистил, смазал его. Ни ржавчины, ни раковин, на нем ничего нету. Камин в идеальном состоянии. Вот так вот работает механизм. Ездит на таких вот роликовых подшипниках, ну как ролики и подшипники. Дверки регулируются, то есть не просто примитивно как-то сделано, а сделано с умом. Ага, сейчас я сниму крышку, еще покажу, что под крышкой, какой механизм. Вот, дрова разгорелись. Ну и сейчас я все это покажу. Так, вот, значит, я снял крышку. Вот так вот устроен механизм. Там, где больше света, чтобы... Здесь идут такие звездочки слева и справа. Они соединены валом, чтобы синхронно вращаться. Идет такой вот противовес. Противовес. Вот заслонка дымохода, вот она. Вот я ее закрываю, вот открываю. Так, видно, не видно. Когда дверка опускается полностью вниз, вот я сейчас буду опускать дверку, противовес поднимается и закрывает дымоход. Дымоход закрыт, там остается, он закрывается полностью, но кусочек диска, там как таким полумесяцем срезано, ну, чтоб не, вот видите, огонь сразу притух. Вот, если закрыть вот эти тяги, то он вообще сейчас тухнуть начнет, потому что доступа воздуха не будет. Ну и все, вот он начинает притухать. Вот. Открываем тяги, сразу добавляется. Вот. Если приоткрыть чуть-чуточку дверку, вот так вот, 1 сантиметр вот хватает, сразу увеличивается тяга. Здесь такая веревка, чтобы герметично было. Вот. Что-то не фокусируется. Ага, вот сфокусировалась. Вот эта веревочка.
Вот, механизмы, вот они как работают. Они очень надежные. Он закрывается. Вот уже начала испаряться труба, высыхать масло. Начало высыхать это масло. Это не масло, это такое, ну да, масло ламп-ойл. Оно очень хорошее для обработки камина, металла. Я уже говорил, каждый сезон камин нужно законсервировать, почистить и вот смазать. Я когда привожу камины, покупаю, я их чищу и смазываю маслом таким. Ну все, вот такой вот камин. Здесь магнезитовые плиты идут для теплосъемников. Вот. Вот пошел уже горячий воздух отсюда. Ага, снизу там идет отверстие. Вот. Будет видно, не будет. Туда воздух холодный попадает самотоком, природным путем. Горячий поднимается вверх, снизу затягивает холодный. Но у некоторых голландцев, вот некоторые камины такие видел, ставят вентиляторы, либо вентилятор улитковый, он нагнетает воздух, причем делает это все автоматизированно. Термостатик ставят в районе дымоходной трубы, как только труба нагрелась, термостат замыкает цепь, ну и вентилятор начинает гнать горячий воздух вот по 4 помещениям. Можно на 4 помещения сделать. Вот такие вот. Вот так вот он выглядит сверху. Вот такой вот камин. Называется камин Barbos Elan Energo. Это 11 киловаттный. Причем 11 киловатт это средняя мощность. То есть он может быть плюс-минус еще как минимум 5-6 киловатт. То есть от 6-7 до 18 киловатт. То есть я думаю, что если правильно сделать разводку тепловых каналов по помещениям, то он обогреет все 200 квадратных метров, такой камин. Вот. Я уже говорил, вся футировка внутри у него чугунная, кроме дна. На днище лежат шамотные камни. Вот. Стены все из чугунных плит. Вот так вот устроен этот камин. Можно держать его открытым. Кстати, дверь открывается и на бок. Вот тут ключик. Где этот ключик? Ага, вот он. Вот такой вот ключик есть. И вот он сюда вставляется. Можно открыть ее на бок, эту дверь. Ну, для обслуживания стекла. Вот. Это все чугунные детали. Чугун. Все. Вот такой вот интересный камин. Служить он еще будет лет 25, не меньше. Я же говорю, металл здесь специальный. Это котловая сталь. Вот. Я его чистил. Еще раз повторюсь. Ни ржавчины, никаких раковин в нем нету. Поэтому я их называю. Они очень качественно сделаны, эти камины. И из качественных материалов. Стекло здесь, кстати, гнутое. Оно 5 миллиметров толщиной, поэтому, чтобы разбить его, надо молоточком хорошо ударить. Оно очень толстое, это стекло. Вот, гнутое. Конечно, если разбить, то дороговато будет новое заказать. Ну, можно из 3 частей. Но у нас уже гнут стекла каминные в Украине, поэтому все это доступно. Вот и все. Вес его где-то килограмм 250, не меньше. 9-киловаттные важат 225, а этот где-то 250-270 килограмм, плюс-минус. Вот такой вот камин.